Здравствуйте. На телеканале «Новый век» программа «Вызов 112», в студии Эльвира Фазлиева. И сегодня мы покажем последствия смертельной аварии в Пестричинском районе. Выехал на обочину попутного направления и совершил наезд. Грузовик снес стоящую легковушку, погибла 14-летняя девочка. Расскажем, как водитель «Лады» сбил 14-летнего мальчика на пешеходном переходе. Никого никто друг друга не уважает. Я же остановился же, пропустил двух людей. А также профессиональная удача. Согласны проекту больницу, медучреждения? Да. Я с вами куда угодно, господа. Оформляя одного пьяного водителя, автоинспекторы остановили еще одного сильно нетрезвого человека за рулем. Результат 0,865. Алкогольное опьянение обнаружено. Это и не только. Прямо сейчас. 14-летняя девочка погибла сегодня днем в результате аварии в Пестричинском районе Татарстана. Как уже установили следователи, в 13 часов 32 минуты на 872-м километре трассы М7 грузовой автомобиль врезался в стоящую на обочине «Ладу Гранта». Удар был очень сильный. Целой у легковушки осталась только передняя часть. Большегруз после столкновения вылетел с дороги и остановился в поле. Водитель автомобиля МАЗ, по предварительным данным, не выбрал безопасную скорость, отвлекся от контроля за дорожным движением, выехал на обочину попутного направления и совершил наезд на стоящий легковой автомобиль «Лада Гранта». Пассажирка 14 лет, несовершеннолетняя девочка, которая находилась в автомобиле Гранта, погибла. В настоящее время проводится проверка. А в Казани 14-летний мальчик попал под колеса «Лады Ларгус», пересекая проезжую часть улицы Короленко по пешеходному переходу. Скорость автомобиля, по уверениям водителя, не превышала 10 км в час. Ребенка, говорит, просто не видел. Он выехал на дорогу на самокате, не спешившись. Никого никто друг друга не уважает. Я же остановился же, пропустил двух людей и тронулся. У меня морда вышла за пешеходный переход машины. Его они выскочили. Водитель «Лады» рассказывает, все произошло моментально. Пропустил идущих по зебре пешеходов, только тронулся, как прямо перед капотом появился подросток на самокате. Он ехал, говорит, в компании с другом. Один на большом ехал, а он на таком ножном. Ну и все, и вот такая ситуация. Скорость, рассказывает водитель, была небольшой. Только тронулся, проехал 2 метра, не больше. 2-3 километра. Только тронулся. Он даже не упал на самокате. Не спешился с него. Я его зацепил буквально. Пропустил пешеходов, а он выскочил как огонь. Я даже не успел тормозить. На здоровье подросток не жаловался и попытался убежать. Но водитель «Лады» его остановил и позвонил родителям. Хотел убежать, я говорю, подожди. И вызвали родителей. Все. Он даже не с края, получается. В середине же врезался. Один остановился, пропускается, а водитель, который сбил, посередине. Вместе с автоинспекторами на место ДТП приехала и скорая помощь. Врачи настояли на более тщательной диагностике и отвезли ребенка в травмпункт. Мальчик признался, после наезда болит нога. Нога болела, рентген сделали, все. Водителя проверили на наличие алкоголя в организме. Обязательная процедура при авариях с пострадавшими. Мужчина был совершенно трезв. Виновным в аварии, вероятно, будет признан автомобилист. Но отец подростка вины сына не снимает. Он должен был спешиться и обещал более доходчиво объяснить ему правила поведения на дороге. Сирина Васильева, Константин Бушуев, «Вызов 112». На улице Космонавтов водитель Kia остановил «Ладу Гранта», манера езды водителя, которая ему показалась очень странной. Автомобиль резко поворачивал, неожиданно перестраивался из стороны в сторону, подрезал других участников движения. Водитель иномарки предположил, что за рулем может быть нетрезвый человек, и дальнейшая его поездка по городу может привести к плачевным последствиям. «Ладу» он обогнал и вынудил остановиться, после чего ее водитель просто убежал, бросив и машину, и 2 пассажиров. Быстро побежал. 100-метровку, наверное, спринтер. Мужчина рассказывает, сначала подумал, что сам кого-то случайно подрезал и ему просто мстят. Но потом понял, водитель «Лады» просто так едет, не особо обращая внимания на остальных участников движения. По полосу менял, да. Гонял, подрезал. Решив, что в адекватном состоянии так вести автомобиль никто не будет, мужчина решил этот заезд прервать и узнать у водителя, все ли с ним хорошо. Но не смог. Сразу после остановки водитель убежал, оставив и машину прямо посреди проезжей части, и 2 своих пассажиров. Позавчера у меня самого КамАЗист сбил. А сейчас стоп-КамАЗист пишет, что обоюдка. Я там на полосу направо уходил, на трассе. И все, что теперь обостренное чувство справедливости.
Пассажиры «Лады» обещали автоинспекторам, что владелец машины скоро появится. Просили не забирать автомобиль на штрафстоянку и даже высказывали намерение самим отогнать его в ближайший двор. Не у меня, братан, у нас без брелка. У меня без брелка, братан, без брелка. У меня без брелка. Ваши машинки стоят. Но садиться за руль в явно нетрезвом состоянии автоинспекторы им не позволили. Ни владелец «Лады», ни кто-либо вписанный в страховой полис в трезвом состоянии так и не появился. Поэтому машину забрали на штрафстоянку. Радик Фархулин, Константин Бушуев. Вызов 112. Водитель «Форда Фокус» ночью не подчинился требованию автоинспекторов об остановке в центре Казани и попытался скрыться. Сотрудники дорожно-патрульной службы помчались за ним. Уходя от преследования, водитель нарушил множество правил движения, доехал до Парка Победы и бросил машину. Автоинспекторы видели мужчину, убегавшего от машины, и вскоре его догнали. При этом он заявил, что иномаркой не управлял, а побежал, так как испугался большого количества автоинспекторов. Последних, к слову, во время освидетельствования мужчины на состояние опьянения ждал сюрприз. Тяжелый случай, я согласен. Мужчина и сам признавал, в эту историю поверить сложно, но говорил, что суть это не меняет. На машине я ездил. Этот «Форд» автоинспекторы хотели остановить на перекрестке улиц Профсоюзна и Чернышевского, но водитель подчиняться не собирался и только сильнее нажал на газ, пытаясь скрыться от преследования. Преодолел Кремлевскую дамбу, движение на которой к тому времени уже перекрыли, и выехал на Бондаренко. Перекресток с проспектом Ямашева проехал на запрещающий сигнал светофора, чудом не попав в аварию, и бросил автомобиль у офисного здания. Сотрудники ГИБДД увидели бегущего от машины мужчину и вскоре его догнали. Задержанный рассказал, заработался и только в час ночи вышел из офиса. Увиденное его испугал до такой степени, что решил бежать без оглядки. Я вышел и увидел погоню. Я, по всей видимости, подумал, что на меня совершается какой-то побег. Условно говоря, я не знаю, что здесь происходит, но мало ли. Вот. И у меня полетело, условно говоря, что-то. Я не представляю, что. Ну, по всей видимости, то ли камень, то ли палка или еще что-то. Я перебежал через дорогу. Там его и задержали автоинспекторы. Мужчина признался, этот «Форд» ему хорошо знаком. Машина принадлежит бывшей супруге. Но вот кто сидел за рулем, он не знает. Я не могу сказать, почему, что, как произошло. Я с ней не общаюсь. Но в данный момент меня задержали здесь, потому что я выходил с офиса. Автоинспекторы, отстранив мужчину от управления транспортным средством и в присутствии двух понятых, предложили ему пройти экспресс-тест на наличие алкоголя в организме. Он согласился. Результат 0,556 мг на литр выдыхаемого воздуха. На данный момент у нас установлено состояние алкогольного опьянения. Но показаниям алкотестера мужчина не поверил. Товарищ водитель, вы согласны с результатом? Я не водитель. Вы согласны с результатом, Камиль Павлович? Нет. Согласны проекту больницы, медучреждения? Да. Я с вами куда угодно, господа. Теперь мужчине в суде предстоит доказывать, что за рулем «Форда» сидел не он. Суда ждет и 40-летний водитель «Лады» 14-й модели. Его первого остановили для того, чтобы предложить быть понятым при освидетельствовании, но поняли, что понятые нужны будут и ему. Из салона «Лады» сильно пахло спиртным, а язык у мужчины заплетался. У данного водителя имеются признаки алкогольного опьянения, а именно запах алкоголя изо рта. В присутствии вас, понятые, данного водителя отстраняю от управления. Также требую пройти освидетельствование на состояние опьянения через прибавок от Эктор Юпитер. Вы согласны? Оп, все, стоп. Результат 0,765. Алкогольное опьянение обнаружено. То есть, грубо говоря, вы 7 раз превысили норму. С результатами алкотестера мужчина согласился. Признался, что выпил перед тем, как сесть за руль. Надеялся, что сможет доехать до конечной точки маршрута без проблем. Ну, не получилось так. Тебе покажется, меня все видит. Были проблемы. Стало проблем больше. Да, теперь. Автомобиль эвакуировали на штрафстоянку. Дальнейший свой путь мужчина продолжил пешком. Теперь оба задержанных, если не докажут, что автомобилями управляли не они, вероятно, будут лишены водительских прав и оштрафованы на 30 тысяч рублей. Иван Сарафанов, Константин Бушуев, вызов 112. Это все, о чем мы успели вам рассказать. Обо всех происшествиях вы можете сообщать нам по телефону 570 50 50 или на мобильный 8 98 69 112 112. Также мы доступны и в социальных сетях. Присылайте видео, снятое вами. В студии была Эльвира Фазлиева. До встречи и не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.